Внутри одной звезды по имени Стивенсон 2,18 поместилось бы 10 миллиардов наших Солнц. 10 миллиардов. Это не преувеличение. Это не ошибка в расчетах. Это просто математика. Объем этой звезды в 10 миллиардов раз превышает объем нашего Солнца. Стивенсон 2,18 находится в созвездии Щита на расстоянии почти 20 тысяч световых лет от Земли. Она настолько огромна, что ее размер вплотную приближается к абсолютному теоретическому пределу. Дальше звезда уже не может существовать как стабильный объект. Она просто развалится под собственной тяжестью или взорвется. И сегодня мы разберемся в 3 вещах. Первое. Как такой монстр вообще появился? Второе. Почему он до сих пор не развалился, хотя должен был? И третье. Что ждет его в финале? И заодно нас, потому что вещество этой звезды когда-то станет частью новых миров. Давайте начнем с самого начала. С того, как устроены звезды и почему они вообще не падают сами на себя. Когда мы смотрим на ночное небо, нам кажется, что звезды вечны. Они горят ровно и неизменно. Но это обман. Человеческая жизнь слишком коротка, чтобы увидеть, как звезда меняется. Мы видим лишь один кадр из фильма, который длится миллионы и миллиарды лет. Наше Солнце – желтый карлик. Оно находится примерно посередине звездной классификации. Не слишком большое, не слишком маленькое. Оно уже 4,5 миллиарда лет спокойно перерабатывает водород в гелий в своем ядре. И будет делать это еще примерно столько же. Солнце – это классическая звезда главной последовательности. Оно стабильно, предсказуемо, скучновато. И это прекрасно, потому что именно такая стабильность позволила возникнуть жизни на Земле. Но есть звезды, которые живут по совершенно другим правилам. Их эволюция – это не спокойное горение, а постоянная борьба. Борьба между двумя силами. С одной стороны – гравитация. Она пытается сжать звезду в точку, сжать настолько сильно, насколько это вообще возможно. С другой стороны – давление излучения. Свет, рождающийся в недрах звезды, давит на внешние слои изнутри, пытаясь разорвать звезду на части. В обычных звездах, как наше Солнце, эти силы примерно равны. Звезда находится в состоянии гидростатического равновесия. Она не сжимается и не разлетается, но есть физический предел, за которым это равновесие становится невозможным. Он называется пределом Эддингтона. Суть простая. Если звезда светит слишком ярко, давление ее излучения начинает пересиливать гравитацию. Внешние слои просто срываются и улетают в космос. Звезда не может быть бесконечно большой или бесконечно яркой, потому что рано или поздно свет, который она производит, начнет ее же разрушать. Это как если бы вы попытались надуть воздушный шарик до размеров автомобиля. В какой-то момент резина просто лопнет. Для звезд этот предел Эддингтона, работает примерно так же. Казалось бы, это ставит жесткий барьер. Ни одна звезда не может быть больше определенного размера. Но природа, как обычно, нашла лазейку. Лазейка находится на самом раннем этапе жизни звезды, когда она еще только формируется. Когда молодая звезда только собирает вещество из окружающего облака газа и пыли, она еще не зажглась по-настоящему. Термоядерные реакции еще не запустились на полную мощность. И в этот короткий промежуток протозвезда может набрать массу, которая кажется невозможной для зрелой звезды. Представьте себе, что вы разгоняете машину на спуске. Она набирает скорость, которую потом не сможет поддерживать на ровной дороге. Но инерция позволяет ей какое-то время двигаться быстрее обычного. Примерно так же работает формирование сверхмассивных звезд. Инерция падающего газа позволяет протозвезде обойти радиационный барьер. Согласно классическим моделям, когда молодая протозвезда набирает массу порядка 20 масс Солнца, термоядерные реакции в ее ядре создают такой мощный поток фотонов, что он останавливает падение окружающего газа. Дальнейший рост прекращается. Но в реальности все сложнее. В некоторых регионах космоса условия экстремальные. Сталкиваются мощные газовые потоки. Молодые звезды сливаются друг с другом. Гравитация побеждает радиацию. Именно в таких условиях рождаются объекты, которые ломают стандартные теоретические модели. Один из самых ярких примеров – звезда R-136A1. Она находится в Большом Магеллановом облаке, галактике-спутнике Млечного Пути. Расстояние до нее примерно 160 тысяч световых лет. Масса R-136A1 около 240 масс Солнца. А когда она родилась, возможно, весила и все 300. 300 наших Солнц в одной звезде. Светимость этого объекта в несколько миллионов раз превышает солнечную. За несколько секунд R-136A1 излучает больше энергии, чем наше Солнце производит за целый год.
Температура ее поверхности более 40 тысяч градусов по Кельвину. Она светит в жестком ультрафиолетовом диапазоне. Ее излучение смертоносно для всего живого в радиусе многих световых лет. R136А1 относится к редкому типу звезд Вольфа-Райе. Это невероятно горячие, невероятно яркие и невероятно тяжелые объекты. Но у них есть одна особенность – они компактные. Вся их колоссальная масса сжата в относительно небольшой объем. Понимаете? В астрофизике есть важное различие. Масса и объем – это не одно и то же. Звезда может быть очень тяжелой, но при этом не очень большой. И наоборот, может быть огромной по размеру, но относительно легкой. Настоящие рекордсмены по занимаемому пространству – это не звезды Вольфа-Райе. Это красные сверхгиганты и гипергиганты. Они находятся на финальных стадиях своей эволюции, когда звезда уже почти исчерпала свои ресурсы. И вот тут начинается самое интересное. Потому что именно красные гипергиганты – самые большие объекты во Вселенной по объему. И Стивенсон 2.18 – их королева. Чтобы понять, почему красные сверхгиганты такие огромные, нужно разобраться, что происходит внутри звезды, когда она стареет. Все начинается с того, что водород в ядре заканчивается. Водород – это топливо для термоядерных реакций. Когда его становится мало, давление в ядре падает. Гравитация начинает сжимать центральную область. Сжатие приводит к росту температуры и давления. И в какой-то момент становится достаточно горячо для нового типа реакций. Синтеза гелия – это происходит не в самом ядре, а в слое вокруг него. Этот процесс сопровождается колоссальным выделением энергии. И эта энергия начинает раздувать внешние слои звезды. Звезда расширяется. И она остывает, потому что та же самая энергия теперь распределяется по гораздо большей площади. Поверхность становится красной. Температура падает до 3-4 тысяч градусов. На этом этапе плотность внешних слоев звезды становится смехотворно малой. В земных лабораториях такую плотность назвали бы глубоким вакуумом. Граница между звездой и космосом становится размытой. Теперь важный момент. Существует теоретический предел, который ограничивает размер холодных звезд. Японский астрофизик Тюсиро Хаяши рассчитал его в середине прошлого века. Суть в следующем: если радиус звезды превышает критическое значение для данной массы, ее поверхность остывает ниже минимума, при котором ионизация водорода становится невозможной. А без ионизации водорода резко падает непрозрачность вещества. Излучение беспрепятственно покидает звезду, давление падает, и внешние слои просто падают внутрь. Для большинства звезд Млечного Пути этот предел Хаяши от 1,5 до 2000 радиусов Солнца. То есть, по идее, звезда не может быть больше 2000 наших Солнц в поперечнике. Это физический барьер, но Стивенсон 2.18 его нарушает. Ее радиус оценивают примерно в 2150 радиусов Солнца. Это как минимум на 150 радиусов больше теоретического предела. Как ей это удается? Ответ – в химическом составе. Астрофизики называют металличностью содержание элементов тяжелее гелия. В области Млечного Пути, где находится скопление Стивенсон-2, концентрация тяжелых элементов выше средней. Железо, никель, хром, их ионы создают колоссальное сопротивление для выходящего потока фотонов. Это называется эффектом запирания излучения. Излучение буквально застревает во внешних слоях, толкает их наружу, раздувает звезду сильнее, чем это было бы возможно в звездах с низкой металличностью, то есть Стивенсон 2.18 обязана своим рекордным размером не только массе, но и тому, в каком районе галактики она родилась. Это идеальное совпадение условий. Теперь давайте посмотрим на других гигантов. Чтобы понять, насколько Стивенсон 2.18 уникальна, самый известный красный сверхгигант – это, конечно, Бетельгейзе. Она находится в созвездии Ориона, на расстоянии около 650 световых лет от Земли. Это одна из самых ярких звезд на нашем небе. Радиус Бетельгейзе постоянно пульсирует. В моменты максимального расширения он достигает почти 1000 радиусов Солнца. Чтобы представить этот масштаб, если бы Бетельгейзе оказалась на месте нашего Солнца, ее поверхность поглотила бы орбиты Меркурия, Венеры, Земли, Марса и дотянулась бы почти до Юпитера. Вся внутренняя часть Солнечной системы оказалась бы внутри звезды. Но Бетельгейзе – это только начало. Долгое время рекордсменом по размеру считалась VI Большого Пса. Она находится в созвездии Большого Пса на расстоянии около 3900 световых лет от нас.
Первоначальные оценки ее радиуса, сделанные еще в конце 20 века, давали фантастические значения – больше 2000 радиусов Солнца. Это ставило под сомнение саму возможность существования такой звезды. Позже, когда астрономы получили более точные данные с помощью космических телескопов и методов интерферометрии, цифру скорректировали. Текущая оценка – около 1420 радиусов Солнца. Все равно колоссально. Но уже не за пределами теории. VI – Большого Пса окружена гигантской туманностью из вещества, которое она выбросила во время мощных вспышек. Эти вспышки вызваны конвекцией, процессом, который на таких звездах выглядит совершенно иначе, чем на Солнце. На Солнце размер конвективных ячеек примерно 1000 километров. Это такие гранулы, которые видны на поверхности. На поверхности красного гипергиганта одна конвективная ячейка может быть размером с расстояния от Земли до Марса. Представьте себе пузырь раскаленной плазмы размером с планету. Он поднимается из недр звезды, остывает, излучает энергию в космос и снова опускается вниз. И таких пузырей всего несколько на всей поверхности звезды. Не миллионы, как на Солнце, а буквально штуки. Каждый размером с орбиту Марса. Именно эта гигантская конвекция заставляет звезду постоянно терять массу. VI Большого Пса теряет примерно 1/100-тысячную массы Солнца каждый год. Звучит как мелочь. Но по космическим меркам это катастрофическая скорость. Теперь представьте, что есть звезда, которая больше, чем VI Большого Пса, и теряет массу еще быстрее. Это Стивенсон 2.18. Но как же астрономы вообще нашли этот объект? Ведь он находится в направлении галактического центра, где огромное количество пыли и газа закрывает от нас свет далеких звезд. Ответ – инфракрасные телескопы. Пыль прозрачна для инфракрасного излучения, и именно в инфракрасном диапазоне астрономы увидели скопление Стивенсон-2. Скопление Стивенсон-2 находится в созвездии Щита. Расстояние до него около 19 тысяч световых лет. Это одно из самых массивных молодых рассеянных скоплений в нашей галактике. В нем сконцентрировано невероятное количество красных сверхгигантов в относительно небольшом объеме пространства. Такая плотность массивных звезд говорит о том, что примерно 20 миллионов лет назад в этом регионе произошла мощная вспышка звездообразования. Возможно, это было вызвано прохождением плотного спирального рукава галактики или столкновением огромных молекулярных облаков. Но факт остается фактом. Здесь родилось множество массивных звезд одновременно, и среди них Стивенсон 2.18. Впервые этот объект попал в поле зрения астрономов во второй половине 20 века, но точные измерения его параметров стали возможны только с развитием инфракрасной астрономии. Оценки радиуса Стивенсон 2.18 указывают на величину около 2150 радиусов Солнца. Это существенно превышает классический предел Хаеши для стандартных условий. Чтобы осознать этот масштаб без красивых слов, давайте обратимся к математике. Объем этой звезды в 10 миллиардов раз превышает объем нашего Солнца. Если бы мы поместили Стивенсон 2.18 в центр Солнечной системы, ее фотосфера поглотила бы не только орбиты планет земной группы и Юпитера, она распространилась бы дальше орбиты Сатурна, заняла бы практически все внутреннее и среднее пространство нашей планетной системы. Свет, движущийся со скоростью 300 тысяч километров в секунду, обогнул бы экватор Земли за долю секунды. А чтобы обогнуть экватор Стивенсон 2.18, ему потребовалось бы почти 9 часов. 9 часов, чтобы свет, который летит быстрее всего во Вселенной, облетел вокруг одной звезды. Теперь давайте подумаем, каково это – быть внутри такой звезды. Внутреннее устройство Стивенсон 2.18 – это кошмар для теоретиков. Классические модели звездной структуры, которые прекрасно работают для Солнца, здесь дают огромные погрешности. Все потому, что масштаб конвективных ячеек становится сопоставим с радиусом самой звезды. Трехмерные симуляции показывают, вместо миллионов мелких гранул на поверхности такого гиганта доминирует всего несколько глобальных плазменных потоков. Они непрерывно искажают форму звезды, она становится далекой от идеальной сферы. Плотность вещества внутри распределена крайне неравномерно. Ядро сверхплотное, горячее, относительно небольшое. А внешняя оболочка простирается на миллиарды километров и представляет собой почти прозрачную, бурлящую плазменную пену. Давление излучения из ядра настолько велико, что оно преодолевает гравитационную связанность внешних слоев. Звезда держится буквально на пределе. Это напоминает воздушный шар, который вот-вот лопнет. Любая внутренняя флуктуация, любое изменение температуры, и оболочка может сорваться. Но пока она держится и продолжает терять массу. Стивенсон 2.18 теряет вещество с катастрофической скоростью
За один земной год эта звезда выбрасывает в космос массу, эквивалентную нескольким планетам земного типа. Как именно вещество покидает звезду? Здесь есть ключевой механизм, который астрофизики называют радиационным ускорением пыли. Звучит сложно, но на самом деле логика простая. На определенном удалении от поверхности звезды, где температура падает ниже 2000 градусов по Кельвину, начинают образовываться твердые частицы – пылинки. Они состоят из силикатов и оксидов металлов. Давление света от звезды действует на эти пылинки как на паруса, оно разгоняет их. А пылинки, в свою очередь, увлекают за собой нейтральный газ. Это как если бы вы дули на лист бумаги, и он тянул за собой легкие предметы. Только масштаб космический. Этот механизм объясняет, почему крупнейшие по радиусу звезды одновременно являются самыми неэффективными удерживающими системами во Вселенной. Их гравитация на огромном удалении от ядра становится настолько слабой, что любая локальная вспышка излучения способна навсегда сорвать верхний слой атмосферы. Вокруг Стивенсон 2.18 формируется гигантский шлейф из обогащенного тяжелыми элементами вещества. Он растягивается на многие световые годы. Этот шлейф – главный поставщик строительного материала для будущих поколений каменистых экзопланет и для органических молекул, которые однажды могут стать основой жизни. Но вернемся к самой звезде. Мощные звездные ветры, подгоняемые давлением излучения на пылевые частицы, уносят вещество с поверхности со скоростью, которая в миллиарды раз превосходит солнечный ветер. При этом вокруг звезды существует несколько концентрических пылевых колец. Каждое такое кольцо – это отпечаток эпохи экстремальной потери массы. Своего рода годичные кольца на дереве, только космические. Подсчет этих колец и измерение скорости их расширения позволяют восстановить точный график активности гиганта за последние десятки тысяч лет. И этот график подтверждает. Стивенсон 2.18 находится в фазе квазипериодической нестабильности. Она предшествует окончательному выгоранию углерода в ядре, а теперь о том, как живут такие звезды и почему их жизнь так коротка. Продолжительность жизни звезд такого масштаба ничтожно мало по космическим меркам. Всего несколько миллионов лет. Если наше Солнце расходует водородное топливо экономно, растягивая процесс на 10 миллиардов лет, то Стивенсон 2.18 сжигает свои ресурсы с колоссальной скоростью. Причина в температурной зависимости термоядерных реакций. Скорость реакции растет с температурой в кубе. Даже небольшое сжатие ядра вызывает лавинообразный рост интенсивности синтеза. Звезда буквально пожирает саму себя изнутри, чтобы поддерживать равновесие между гравитацией и давлением излучения. Когда водород в ядре полностью превращается в гелий, центральная область сжимается. Она нагревается до температур свыше 100 миллионов градусов. Запускается тройная альфа-реакция. 3 ядра гелия сливаются, образуя углерод. Этот переход сопровождается резким увеличением светимости и колоссальным расширением оболочки. Звезда становится красным сверхгигантом. Для звезд с начальной массой более 30 масс Солнца этот этап крайне нестабилен. Они могут терять так много вещества, что сбрасывают внешнюю водородную оболочку и обнажают горячее гелиевое ядро. Тогда звезда совершает обратную эволюционную петлю, снова нагревается и превращается в синий гипергигант или звезду Вольфа-Рая. Такой циклический процесс делает структуру этих объектов чрезвычайно сложной для долгосрочного прогнозирования. Но Стивенсон 2.18, судя по всему, удерживает свою протяженную оболочку. Высокая металличность и непрозрачность плазмы не дают ей сжаться. Она остается в фазе максимального расширения до самого момента финального коллапса. Важную роль в этой стабильности играют пульсации. Внутренние тепловые флуктуации в зоне частичной ионизации водорода и гелия приводят к тому, что звезда начинает периодически расширяться и сжиматься. Как гигантское космическое сердце, эти пульсации не являются строго синхронными. Они накладываются друг на друга, создавая сложную картину квазипериодических изменений блеска. В моменты максимального сжатия температура внутренних слоев возрастает. Это вызывает резкий скачок давления и излучения, который выталкивает внешнюю оболочку наружу. Звезда снова раздувается до своих рекордных размеров. Но каждый такой цикл приводит к потере части массы. И эта потеря ускоряет приближение финала. Теперь давайте поговорим о том, что произойдет, когда топливо закончится окончательно. Судьба Стивенсон 2.18 предрешена. После того, как в ее недрах завершится горение гелия, звезда вступит в фазу углеродного синтеза. Она продлится всего несколько тысяч лет. Температура в ядре превысит 800 миллионов градусов по Кельвину. Основным каналом потери энергии станет не излучение фотонов, а нейтринное охлаждение. Нейтрино – это почти невидимые частицы. Они почти не взаимодействуют с веществом. Они беспрепятственно покидают ядро звезды, унося с собой колоссальную тепловую энергию.
Это заставляет центральную область сжиматься все быстрее. Температура растет. Запускаются новые реакции. Последующие стадии горения неона, кислорода и кремния займут от нескольких месяцев до нескольких дней. Ядро звезды превратится в многослойную структуру, как луковица. Каждый слой будет синтезировать свой элемент. Самый внешний – водород в гелий. Глубже – гелий в углерод. Еще глубже – углерод в неон. И так далее. В самом центре сформируется инертное ядро из железа и никеля. Железо – это тупик звездного нуклеосинтеза. Удельная энергия связи его ядер максимальна. Любые дальнейшие реакции слияния требуют затрат энергии, они выделяют ее. Они эндотермические. Как только масса этого железного ядра превысит 1,5 массы Солнца, начнется катастрофа. Электронный вырожденный газ больше не сможет удерживать чудовищный вес вышележащих слоев. Гравитация победит. Начинается мгновенный коллапс. Он длится доли секунды. Электроны вдавливаются внутрь протонов, превращая их в нейтроны. Выделяется колоссальный поток нейтрино, такое количество, что если бы мы смогли его зафиксировать, это было бы самое мощное событие в истории наблюдений. Падающее вещество наталкивается на сформировавшуюся нейтронную сердцевину. Возникает упругая ударная волна, она устремляется наружу. Пробивает миллиарды километров разреженной плазменной оболочки Стивенсон-2.18. Это взрыв. Взрыв, который произойдет при гибели Стивенсон-2.18, классифицируется как сверхновая типа 2. Его характерная особенность – длительное плато на кривой блеска. Колоссальный радиус исходной звезды играет роль гигантского теплового демпфера. Ударной волне требуется несколько часов или даже дней, чтобы выйти на видимую поверхность фотосферы. После этого расширяющиеся слои газа остаются ионизированными и ярко светятся на протяжении нескольких месяцев за счет тепла, запасенного при взрыве, и радиоактивного распада синтезированного никеля-56. Светимость такой сверхновой в максимуме может превысить светимость миллиарда Солнц. Временно умирающий гигант станет одним из самых ярких маяков в наблюдаемой Вселенной. Его можно будет увидеть в телескопы на расстоянии миллионов световых лет. Но есть и альтернативный сценарий. Если начальная масса ядра на стадии горения углерода превышает критический порог, жесткие гамма-кванты внутри ядра начинают спонтанно превращаться в пары электрон-позитрон. Давление излучения мгновенно падает. Запускается термоядерный взрыв такой мощности, что звезда полностью разносится в клочья. Она не оставляет после себя никакого компактного остатка. Вся ее колоссальная масса рассеивается в космическом пространстве. Это называется парно-нестабильной сверхновой. Возможен ли такой сценарий для Стивенсон-2.18, остается открытым вопросом. Более вероятен другой сценарий. Ударная волна не сможет полностью сбросить все вышележащие слои. Значительная часть вещества, потеряв кинетическую энергию в процессе расширения, начнет падать обратно на новорожденное ядро. Этот процесс называется фоллбеком. Фоллбек способен за считанные дни докормить нейтронную звезду до критической массы. Она превратится в черную дыру массой в 20-30 масс Солнца. Именно такой сценарий сегодня считается наиболее вероятным для Стивенсон-2.18. В центре того места, где была самая большая звезда, останется черная дыра. Невидимая. Безмолвная, скрывающая под своим горизонтом событий всю память о масштабах своего предшественника. Но это не конец истории. Это только ее часть. Теперь давайте поговорим о том, что окружает Стивенсон-2.18. Потому что звезда – это не только то, что внутри. Это еще и то, что снаружи. Вокруг Стивенсон-2.18 существует несколько концентрических пылевых оболочек. Они похожи на слои луковицы. Каждая оболочка – это след мощного выброса вещества, который произошел тысячи или десятки тысяч лет назад. Астрономы называют их эхо прошлого. Когда звезда переживает особенно сильную пульсацию, ее внешние слои срываются и улетают в космос, они остывают, пыль конденсируется и формируется новая оболочка. Со временем она расширяется и становится прозрачной. Но ее можно увидеть в инфракрасном диапазоне. Каждая такая оболочка – это страница истории. Если мы измерим ее скорость расширения и расстояние от звезды, мы можем вычислить, когда именно произошел этот выброс. Получается своеобразная летопись. Мы можем восстановить график активности Стивенсон-2.18 за последние десятки тысяч лет. И этот график показывает, что звезда живет в режиме постоянной нестабильности. Она то сжимается, то расширяется, то теряет массу спокойно, то сбрасывает ее огромными порциями. Это напоминает дыхание, только вместо легких миллиарды километров плазмы. И каждый
Вдох и выдох длится сотни лет. Но химический состав этих оболочек еще интереснее. Когда звезда выбрасывает вещество, она выносит на поверхность элементы, которые синтезировались в ее ядре. Углерод, кислород, азот, кремний, магний, железо. Эти элементы смешиваются с окружающим межзвездным газом. Они остывают. Они формируют молекулы. В холодных областях этих оболочек начинают образовываться сложные соединения. Оксид углерода, вода, силикаты. Постепенно из этих молекул формируются твердые частицы – пылинки. Процесс образования пыли в окрестностях красных гипергигантов – это отдельная наука, потому что условия там экстремальные. Температура падает от 1000 градусов до почти абсолютного нуля. Давление почти вакуум. Но пылинки все равно растут. Они сталкиваются, слипаются, кристаллизуются. Некоторые из них становятся довольно крупными, до нескольких микрометров в диаметре. И именно эти пылинки, когда звезда окончательно взорвется, будут разлетаться по галактике. Они станут строительным материалом для новых планет. Без этого процесса не было бы каменистых миров, не было бы Земли, не было бы нас. Пыль, которая когда-то была частью Стивенсон-2.18, через миллиарды лет может стать частью новой планеты, а на ней – новой жизни. Это удивительный круговорот. Вещество проходит через звезды, через взрывы, через пылевые облака, через новые звезды, через планеты. И так бесконечно. Стивенсон-2.18 – один из главных участников этого круговорота. Она берет водород и гелий из межзвездного пространства, перерабатывает их в тяжелые элементы и возвращает обратно. Фабрика элементов, так ее называют астрофизики. И эта фабрика работает на полную мощность. Теперь давайте поговорим о том, что почти не видно, но имеет колоссальное значение. О магнитных полях. На Солнце магнитное поле – это хорошо изученный механизм, оно рождается в результате вращения и конвекции. Солнце крутится, его плазма перемешивается и возникает магнитное поле. Оно создает пятна, вспышки, корональные выбросы. Это работает как хорошо смазанный механизм. Но на Стивенсон-2.18 все иначе. Красные гипергиганты вращаются крайне медленно. Почему? Потому что когда звезда расширяется, ее момент инерции растет. Представьте фигуриста, который раскрывает руки, он замедляется. То же самое происходит со звездой. Стивенсон-2.18 выросла до колоссальных размеров. Ее вращение практически остановилось. А без быстрого вращения классический механизм генерации магнитного поля не работает. Но магнитное поле у нее все равно есть. Откуда? Оно рождается по-другому. В конвективной зоне Стивенсон-2.18 возникают хаотические потоки плазмы. Они создают мелкомасштабное турбулентное магнитное поле. Это поле не имеет четкой структуры. Нет северного и южного полюса, как у Земли или Солнца. Вместо этого множество мелких петель, которые постоянно возникают и исчезают. Эти петли выносятся на поверхность. Они создают магнитные трубки. Иногда они разрываются, и тогда происходит мощный выброс плазмы. Это похоже на солнечные вспышки, но в миллиарды раз мощнее. Эти магнитные петли также влияют на то, как вещество покидает звезду. Они направляют потоки плазмы, создают каналы, по которым газ и пыль улетают в космос. Без магнитных полей потеря массы была бы более хаотичной и, возможно, еще более интенсивной. Магнитные поля также определяют, как пылинки ориентируются в пространстве. Когда пылинки движутся вдоль силовых линий, они выстраиваются в определенном направлении. Это вызывает поляризацию света. Астрономы измеряют эту поляризацию и могут реконструировать форму магнитного поля на расстоянии миллиардов километров от звезды. Это как если бы вы могли увидеть невидимое. Изучение магнитных полей гипергигантов – это новая область астрофизики. Мы только начинаем понимать, как они работают. И Стивенсон-2.18 – одна из лучших лабораторий для таких исследований. Но есть и другая сторона медали. Магнитные поля могут влиять на финальный коллапс звезды. Если поле достаточно сильное, оно может замедлить падение вещества на ядро. Или наоборот, ускорить его. Это может изменить сценарий гибели звезды. Сверхновая может быть более яркой или более тусклой. Черная дыра может быть более массивной или более легкой. Мы пока не знаем, как именно поведет себя магнитное поле Стивенсон-2.18 в момент ее смерти. Но это одна из самых захватывающих загадок современной астрофизики. Теперь давайте заглянем глубже. В те слои звезды, которые находятся между ядром и поверхностью. Это конвективная зона. Она занимает более 90% объема Стивенсон-2.18. И здесь происходит нечто удивительное. Конвекция – это процесс,
при котором горячее вещество поднимается вверх, а холодное опускается вниз. На Солнце это выглядит как кипящая кастрюля. Миллионы мелких пузырей постоянно появляются и исчезают. На Стивенсон 2.18 все по-другому. Здесь конвективные ячейки – это не мелкие пузыри. Это гигантские потоки плазмы размером с целой планеты. Они поднимаются из недр, несут с собой тепло и вещество, а затем остывают и опускаются обратно. Эти потоки настолько мощные, что они деформируют саму звезду. Она становится не сферической, а эллипсоидной, и ее форма постоянно меняется. Представьте себе океан, но вместо воды – раскаленная плазма. И вместо волн – потоки, которые поднимаются на миллиарды километров. Турбулентность в этой зоне – это хаос. Потоки сталкиваются, закручиваются, создают вихри. Эти вихри генерируют акустические волны. Звук, но в космическом масштабе. Да, внутри Стивенсон 2.18 есть звук. Оглушительный грохот, который разносится по всей звезде. Мы не можем его услышать, потому что в космосе нет воздуха. Но если бы мы могли, это был бы звук, который заглушил бы все. Эти акустические волны также влияют на стабильность звезды. Они создают дополнительное давление, которое помогает удерживать внешние слои. Без этого звукового давления звезда, возможно, была бы меньше. Турбулентность также перемешивает вещество. Она выносит тяжелые элементы из ядра на поверхность и опускает легкие элементы вниз. Это называется вычерпыванием элементов. Благодаря этому процессу мы видим на поверхности Стивенсон 2.18 следы углерода, азота и кислорода, элементов, которые синтезировались в ее недрах. Это как если бы вы могли заглянуть под кожу человека и увидеть его внутренние органы, только масштаб космический. Изучение турбулентности в гипергигантах – это одна из самых сложных задач в астрофизике. Мы не можем создать такие условия в лаборатории. Мы можем только моделировать их на суперкомпьютерах. Но каждая новая симуляция приближает нас к пониманию того, как работает этот удивительный механизм. А теперь самое удивительное. Самое удивительное в гибели таких звезд – это не то, как они умирают, а то, что остается после их смерти. Взрыв сверхновой – это не просто катастрофа. Это фабрика новых элементов. Все тяжелые металлы, которые когда-либо существовали во Вселенной – золото, платина, уран, свинец – были выкованы в недрах и в момент гибели подобных звезд. В процессе взрыва происходит быстрый захват нейтронов. Ядра железа поглощают нейтроны один за другим, превращаясь в более тяжелые элементы. Этот процесс называется R-процессом. Именно во время R-процесса рождается золото, и платина, и уран. Без сверхновых не было бы ничего тяжелее железа во Вселенной. Земля, на которой мы стоим, буквально соткана из силикатной пыли. Она была выброшена миллиарды лет назад аналогичными красными гипергигантами. Железо в нашей крови, кальций в наших костях, золото в наших украшениях. Все это когда-то было в недрах звезды, похожей на Стивенсон 2.18. Без существования этих короткоживущих гигантов космос навсегда остался бы бесплодным водородно-гелиевым пространством. Не было бы каменистых планет, не было бы жизни, не было бы нас. Изучая Стивенсон 2.18, мы заглядываем в прошлое нашего собственного материального мира. Мы фиксируем процессы первичного накопления и распределения минерального сырья. Это вещество спустя эпохи войдет в состав новых солнц планеты в конечном счете живых организмов. Расширяющийся остаток сверхновой будет сталкиваться с холодными молекулярными облаками межзвездной среды. Эти столкновения запустят процессы гравитационной неустойчивости. Начнут формироваться новые звезды. Сотни, тысячи новых звезд, они будут меньше. Они будут жить дольше. И, возможно, вокруг одной из них когда-нибудь возникнет планета, похожая на Землю. На этой планете, может быть, через миллиарды лет, кто-то посмотрит на ночное небо и задаст тот же вопрос. Что задаем мы? Откуда мы? Из чего мы сделаны? И есть ли кто-то еще? Ответ, возможно, уже летит к нам. В виде света, который покинул поверхность Стивенсон 2.18 задолго до того, как на Земле появились первые живые организмы. Понимание физики гипергигантов позволяет астрономам заглянуть в далекое прошлое Вселенной, когда возраст космоса составлял всего несколько сотен миллионов лет. В ту эпоху межзвездная среда состояла исключительно из водорода и гелия. Тяжелых элементов не было совсем. Астрофизики называют такие звезды населением третьего. Отсутствие металлов кардинально меняло процессы охлаждения протозвездных облаков. Газ мог гравитационно сжиматься только при очень больших массах. Эти гипотетические первенцы Вселенной были исключительно массивными объектами. Их масса могла достигать 1000 масс Солнца, а радиусы превосходили любые современные аналоги.
Изучение современных гипергигантов в Млечном Пути служит своеобразной лабораторией для моделирования условий ранней Вселенной. Физика плазмы, радиационный перенос энергии и магнитогидродинамические процессы, протекающие в оболочках Стивенсон 2.18, помогают калибровать численные модели. Эти модели затем используются для интерпретации данных, получаемых от самых далеких галактик на краю наблюдаемой Вселенной. Таким образом, исследование радиальных параметров крупнейших звезд – это не поиск рекордов ради рекордов. Это фундаментальная задача современной космологии. Она связывает воедино микрофизику элементарных частиц и макроструктуру мироздания. Стивенсон 2.18 – это окно в прошлое и в будущее одновременно. Но давайте будем честными. Мы многого не знаем о Стивенсон 2.18. Точность определения расстояния до нее около 20 тысяч световых лет оставляет погрешность в несколько процентов. А это влияет на все расчеты радиуса и светимости. Кроме того, звезда находится в направлении галактического центра. Свет от нее проходит сквозь плотные облака межзвездной пыли. Это вызывает искажение, так называемое межзвездное покраснение. Астрономам приходится использовать методы инфракрасной спектроскопии и сложные модели для очистки сигнала. Некоторые исследователи до сих пор спорят, является ли Стивенсон 2.18 одиночной звездой или это двойная система. Возможно, мы смотрим на две звезды, которые сливаются или просто расположены близко друг к другу на луче зрения. Если это двойная система, то реальные размеры каждого компонента могут быть меньше. Это кардинально изменило бы наше представление о рекордсменах. Но даже если Стивенсон 2.18 окажется двойной, она все равно останется одной из крупнейших звезд, просто не абсолютным рекордсменом. Кроме того, мы не знаем точного сценария ее гибели. Сверхновая? Парно-нестабильная сверхновая, прямой коллапс в черную дыру без вспышки, каждый вариант меняет наше понимание эволюции массивных звезд. Но именно это незнание и двигает науку вперед. Мы строим модели, мы делаем прогнозы. А потом природа показывает нам, что мы ошибались. И мы учимся заново. Теперь давайте посмотрим на окружение Стивенсон 2.18. Скопление Стивенсон 2 – это не просто набор звезд, это динамическая система. В ней происходят процессы, которые влияют на судьбу каждого компонента. Массивные звезды в скоплении взаимодействуют гравитационно. Они обмениваются кинетической энергией. Тяжелые объекты опускаются к центру, легкие вытесняются на периферию. Этот процесс называется массовой сегрегацией. Стивенсон 2.18, будучи одной из самых массивных звезд в скоплении, находится в самом центре. Это предсказуемо. Теория говорит, так и должно быть. Но центральное положение создает проблемы. В ядре скопления плотность звезд максимальна. Высока вероятность сближений, гравитационных возмущений, а иногда и столкновений. Некоторые исследователи предполагают, что Стивенсон 2.18 могла образоваться в результате слияния двух массивных звезд. Если это так, то она унаследовала не только их суммарную массу, но и аномально высокий угловой момент. Это могло запустить нетипичные режимы внутреннего перемешивания вещества и продлить фазу ее нахождения в состоянии красного гипергиганта. Прямых доказательств слияния нет, но статистика говорит. В плотных звездных скоплениях до 30% массивных звезд являются продуктами слияний. Кроме того, скопление Стивенсон-2 содержит десятки красных сверхгигантов. Это уникальное явление. Больше нигде в галактике нет такой концентрации гигантов в одном месте. Это говорит о том, что примерно 20 миллионов лет назад здесь произошла исключительно мощная вспышка звездообразования. И Стивенсон 2.18 – самый яркий представитель этого поколения звезд. Давайте подведем промежуточный итог. Что мы знаем о Стивенсон 2.18? Мы знаем, что это одна из самых больших звезд, известных науке. Ее радиус около 2150 радиусов Солнца. Объем в 10 миллиардов раз больше солнечного. Мы знаем, что она существует благодаря высокой металличности и колоссальной массе, которая позволяет ей противостоять давлению излучения. Мы знаем, что она постоянно теряет массу, и что ее жизнь продлится всего несколько миллионов лет. Крошечный миг по космическим меркам. Мы знаем, что она умрет взрывом сверхновой или коллапсом в черную дыру, и что ее вещество станет частью новых звезд и планет. Но мы не знаем, когда именно это произойдет. Может быть, через 1000 лет, может быть, через 100 тысяч. Может быть, она уже взорвалась, и свет от ее гибели летит к нам сквозь космос. Мы не знаем, является ли она одиночной звездой или двойной. Мы не знаем точного сценария ее финала.
Мы не знаем многих деталей ее внутренней структуры, но мы будем узнавать. Телескопы следующего поколения, такие как чрезвычайно большой телескоп Европейской Южной обсерватории, позволят измерить параметры Стивенсон 2.18 с гораздо большей точностью. Космические обсерватории увидят ее в инфракрасном диапазоне без искажения атмосферы. И однажды, возможно, мы узнаем не только размеры этой звезды, но и то, что происходит в ее недрах прямо сейчас. И вот мы подходим к самому главному. Зачем нам знать о Стивенсон 2.18? Что меняет в нашей жизни тот факт, что где-то там, в 20 тысячах световых лет от нас, существует звезда размером с 10 миллиардов Солнц? Ответ – почти все. Потому что эта звезда – напоминание. Напоминание о том, как устроена Вселенная. Напоминание о том, что мы – часть огромного цикла. Рождение, жизнь, смерть и новое рождение. Вещество, из которого состоит Стивенсон 2.18, когда-то было частью другой звезды. Или нескольких звезд. Или межзвездного облака, которое существовало задолго до образования нашей галактики. А вещество, из которого состоит Земля, и мы сами, когда-то было частью таких же звезд. Железо в вашей крови образовалось в недрах звезды, которая взорвалась миллиарды лет назад. Кальций в ваших костях там же. Кислород, которым вы дышите, тоже был выкован в звездных реакторах. Мы – звездная пыль. Это не поэтическая метафора, это физический факт. И когда мы смотрим на Стивенсон 2.18, мы смотрим на самих себя, на наше происхождение, на нашу историю. Стивенсон 2.18 умрет. Это неизбежно. Но ее смерть – это не конец. Это продолжение, ее вещество рассеется по галактике. Оно смешается с другими облаками газа и пыли. Оно станет частью новых звезд. И через миллиарды лет, возможно, вокруг одной из этих звезд возникнет планета. А на ней жизнь. Может быть, разумная жизнь. Может быть, цивилизация, может быть, кто-то, кто будет смотреть на ночное небо и гадать, откуда мы. И ответ будет звучать так. Вы из звезд. Ваше железо из недр погибшей звезды. Ваш кислород из ее оболочки. Ваш углерод из ее ядра. Вы – дитя Вселенной. И Вселенная продолжается в вас. Стивенсон 2.18 – это не просто астрономический объект. Это символ. Символ единства всего сущего. Символ того, что мы связаны с космосом невидимыми нитями. Мы не отделены от Вселенной, мы – ее часть. И каждый раз, глядя на ночное небо, помните, там, на расстоянии 20 тысяч световых лет, умирает звезда, чтобы дать жизнь новым мирам. А мы – одна из тех миров, которые уже родились.